Бу. Ось бу. Щоб ви посміхнулися, я спеціально а, при, при, пригласив, пригласив, запросив у нас до нас у гості найкращих українських музик, найкращих українських трубадурів. Гурт ласкавої оси. Можливо, вони виключуть посмішку на обличчя несміяни. Ану, ну заграйте, щоб дівчата позбігали. Гей! Лука из чувства лука, ты выполняешь работу свою. Теперь обещаю и запрещаю все групить на корню. Ты с нами не но у подъезда не стоит гадилак. Ты с нами не оказалось твой продюсер чудак. Однажды ты поймешь, что вся жизни Зря, теперь ты водинок, и ты совсем не поп звезда. Однажды ты поймешь, что вс в жизни был зря. Теперь ты водинок, и ты совсем не поп звезда, не поп грани срыва после корпоратива Ты плачешь в ванной, слезы тая Все окружение, на голова окружения Смеется и пьет без тебя Ты знаменитость И вроде бы хит, песня твоя Ты знаменитость Но кроме тебя никто не знает слова Однажды ты поймешь что вс в жизни был зря теперь ты на вино И ты совсем не помню стаж ты поймешь Что вс в жизни Буря теперь ты То чистого, що то, Те, як ви крутили своїми стегнами, те, як ви стрибали, все ж таки хлопці сподобались. Я танцювала. Її величність танцювала. Ніякого слова стегна. Все, ще казню. У величності стегу немає. Ласкаве уси! Доброго ранку, як справи? Доброго ранку. Доброго ранку, да. good. Як прокинулись? Отлично. Уси вже Рано, свої? Уси, так, да, уже отрастили. Бо я пам'ятаю, одну першу шоу на якому ви з'явилися, там ще були не да. Ну, да. Теперь просто... вы не сбрываете, вы не по постоянно Да, просто проблемы возникали, то есть ну, с активным движением отпадали усы, а теперь ну, это, -то, очень да, удобно да, артикулировать. Ну, как немножечко, она вот скована получается. Да, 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 да. Итак, друзья мои, насколько я знаю, вот вы снимаете клип или уже сняли? Ну видео. да, мы сняли такое видео. Первое, стеб... второе видео. Какое а... уже по счету? Какое? Да, видео? нет, ну, уже где-то. Ну, мы много снимаем видео Но, в последнее пары. время, да, да. Хорошо, поэтому... расскажите, пожалуйста, о вашей последней видеоработе. Ну, последняя видеоработа это такой чисто степ для интернет-структур, как и все. То в, есть в, такой вирус в, себе. Все остальное. Ну, надеемся, что да. Хотя, ну, как бы, творчество на первом месте, вот. Клип на песню к небесам. Мы выступаем там в образе олдскульных таких ребят из 80-х в косухах, ну в общем, металл, you know, you know. Ну, скоро это появится в сети, в общем говоря, вот так вот. Насколько скоро я Я заинтригован. А, недели-две, и все будет Все. На своих Слушай, ты, у меня тут написано, что вы были в трико, правда? В трико? В трико. В трико. В трико. А, ну, мы сейчас, как бы. А, окей. <свят> Не, я мою на увазе у клипе. А у кліпі так чи ні? Чи ну, там да, кусуки все а, а, по пацанячому? Так одніми составляючих елементів наших образів це трико, так що ми од нього нікуди не діваємо. А ну у якому кліпі в общем ми... одне діло це вийти на сцену трико, всі такі модні, кльові, з вусами. інша справа з'явитися у такому вигляді на вулиці. Як люди взагалі на це реагують? Mm, вы почему? же ходили на полете вот такому выглядящем? Конечно, Сейчас и не, неоднократно. Мы уже как бы и привыкли uh -huh. даже. Люди реагируют вполне, ну, естественно, там. Кто а фотографируются, пихмеются. А да, и подходят. То есть вполне естественно. Кто-то фотографирует, кто-то ругается, кто-то ругается, кто-то смеется, обзывается, кто-то говорит класс, пацаны, вот это вы классные. Я я понял. Видео видеоработу попали абсолютно все или все-таки есть оплённый фильтр цензуры? Ну, есть, возможно, какие-то рамки, но как бы. Но в основном попадали все. демократично, да. Отлично. Слухайте, э, мені Королеєві чисто інтересно, як ви називаєте весь цей жанр, в якому ви працюєте? Тому що я стрибала, якби я стрибала на рок-концерті, так само я танцювала тут. А цей жанр насправді називається рок чи у нього є якісь відхилення вліво-вправо? Ну, це рок з елементами, може, каких-то дискового е-моментів таких танцювальних, я не знаю, як-то так. Ми, ну, як не не, ну, рок-музика називаємо рок. Лично мы. Так что. Mm -hmm. Добро. А, в некоторых своих песнях вы пропагандируете спорт. Есть такое. Да, есть. Вот. А, скажите, пожалуйста, кто занимается спортом, кто каким, вот, как поддерживаете спортивную? Ну, каждый спорту. из нас каким-то спортом занимается. Какие вот, занимаются? Вот, вот например. Не, это в прошлом, в детстве занимается. Давайте начнем с клавишника. Чем клавишнику Каким Какими? Клавишник занимается шахматами, видите по нему, по интеллектуальному его лицу. Вот, он. Я, честно говоря, подумала, что он занимается каким то хитным. Единоборство, изважает, на его талисман, який высад на его грудях. Да. Ось. На, на досуге он да, отрабатывает приемы с видеокассет, ВЧС, фильмы про брусья. Ну, там все, прорабатывает эти техники. Окей. Хорошо, дальше. А, Саша у нас э, любит футбольца побегать на компьютерной приставке. Вот, футбольца а, на компьютерной ферс... да, приставке, да. да. Молодец, да. А, далее Павел у нас барабанит, это и так по сути спорт. Является. Ну да. Ну, в принципе, нагрузки очень постоянная. Сергей, как видите, в прекрасной форме посещает тренажерный зал и, ну, прокачивает. Какой год уже посещаете? Л лет пять уже занимается, уже нормальные нагрузки пошли веса. Ну а я так язиком тріплю, як видите, тут і нічого не делаю. Ой, О, знаєте, я таку дівчинку знаю, яка язиком між іншим не просто тріпається, вони язичком це може гантелі підіймати. Ого. Тому подивіться, це неабиякий спорт. Вона там навіть потрапила до книги рекордів гінесу, а є ще така дівочка, яка ті самі гантелі в вухами підіймає. Тому, як то кажуть, таланту і спорту немає меж. У вашій наступній пісні, яку ви нам сьогодні заграєте, буде а, присутній спорт чи ні? Тема а, Ну в нікому роді да. Я не знаю, як. Как... ну... Яка назва? Да, назва ага. «Когда-нибудь потом». Песня про интернет, романы и что-то такое. О, боже, Вейс, моя любимая тема. Давайте. Гурт «Ласковые усы». Вже саме зараз на телеканале М1. Песня про романы в интернете. Якось там. социальная сеть, у ней много людей. Тебе нравится девушка, тоскуешь по ней, и ты смотришь с на ее аватар, когда в онлайне она тебя кидает жар. Что у нее на уме, ты не знаешь, как написать сообщение, гадаешь, пойди на свидание с ней, умечтаешь, но на потом это все оставляешь. С нетерпением ждёшь, когда просчёт его. Но к несчастью вдруг не приходит ответ, И в сети она есть, но её как бы нет. Она сообщение твоё прочитала, Как долго она от тебя его ждала. От жажды любви ей слов было мало, Взаимный ответ не написала. Пожалеешь лишь обо всем. Ты будешь ждать ее в онлайне до темна, И Лишь спасет тебя рука. І може бути получиш. Yes. Слухайте, завтра у вас концерт. І я раджу усім королевам, принцесам, принцам і королям України, якщо у вас навіть якщо немає такого титулу, приходити завтра на ваш концерт. Така агіташечка від мене особисто. Дякую. І привіташечка. Фух, вони такі круті. Потанцювали. Ласка, виси в ефірі. Гутенморген, найкращий гутен. Guten... підйом, який зірки может быть. Далі корисна информация. Дякую, ви